Компания ВПК «Подшипник» представляет вашему вниманию шариковый, радиальный, однорядный подшипник 6206 2Z, изготовленный на заводе шведской корпорации СКФ в Италии. Подшипник закрытый с обеих сторон металлическими уплотнительными кольцами. Заполнен смазкой на весь срок службы подшипника и в дополнительной смазке не нуждается. Размеры подшипника. Внутренний диаметр 30 мм, наружный 62 мм, высота подшипника 16 мм. Подробно об этом и других подшипниках на сайте компании. ВПК «Подшипник» – только оригинальный товар.